Привет, друзья! Сегодня с вами Мишка Бо. И сегодня мы с вами читаем сказку, которая называется «Сказка о глупом мышонке». Давайте скорее начинать. Пела ночью мышка в норке. Спи, мышонок, замолчи. Дам тебе я хлебной корки и огарочек свечи. Отвечает ей мышонок. Голосок твой слишком тонок. Лучше, мама, не пищи. Ты мне няньку поищи. Побежала мышка-мать, стала утку в няньке звать. Приходи к нам, тетя утка, нашу детку покачать. Стала петь мышонку утка. Га-га-га, усни, малютка, после дождика в саду червяка тебе найду. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, слишком громко ты поешь. Побежала мышка-мать, стала жабу в няньке звать. Приходи к нам, тетя жаба, нашу детку покачать. Стала жаба важно квакать. Ква-ква-ква, не надо плакать. Спи, мышонок, до утра, дам тебе я комара. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, очень скучно ты поешь. Побежала мышка-мать, тетю лошадь в няньке звать. Приходи к нам, тетя лошадь, нашу детку покачать. И-го-го, поет лошадка. Спи, мышонок, сладко-сладко, повернись на правый бок, дам овса тебе мешок. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, очень страшно ты поешь. Побежала мышка-мать тетю свинку в няньке звать. Приходи к нам, тетя свинка, нашу детку покачать. Стала свинка хрипло хрюкать, непослушного баюкать. Баю-баюшки, хрю-хрю, успокойся, говорю. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, очень грубо ты поешь. Стала думать мышка-мать, надо курицу позвать. Приходи к нам, тетя Клуша, нашу детку покачать. Закудахтала наседка. Куд-куда, не бойся, детка, забирайся под крыло. Там и тихо, и тепло. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, этак вовсе не уснешь. Побежала мышка-мать, стала щуку в няньке звать. Приходи к нам, тетя щука, нашу детку покачать. Стала петь мышонку щука, не услышал он ни звука. Разевает щука рот, а не слышно, что поет. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, слишком тихо ты поешь. Побежала мышка-мать, стала кошку в няньке звать. Приходи к нам, тетя кошка, нашу детку покачать. Стала петь мышонку кошка. Мяу-мяу, спи, мой крошка. Мяу-мяу, ляжем спать. Мяу-мяу, на кровать. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Голосок твой так хорош, очень сладко ты поешь. Прибежала мышка-мать, поглядела на кровать, ищет глупого мышонка, а мышонка не видать. Вот такая, ребятки, сказка про глупого мышонка. Я благодарю вас за просмотр. Не забывайте ставить лайк и подписываться на наш канал. Всем пока-пока!